Предложить следующий вариант. Значит, дело в том, что с учетом того, что было сказано со Станиславом Ивановичем, мы предлагаем изменить количественный состав. Мы предлагаем состав президиума конференции э, федерации избрать 15 человек. Если нет других предложений, кто за то, чтобы состав президиума федерации был 15 человек, я прошу проголосовать. Прошу быть против воздержались единогласно. Я думаю, что будет, наверное, правильно, если мы предложим состав президиума, уже озвучить нового президента федерации. Валерий Рябьевич, вам слово. Ему с, с ними работать, правильно? Дорогие друзья, в первую очередь хотел бы всех поблагодарить. Надеюсь, что, как говорят, я оправдаю ваше доверие. Единственное, сразу хочу сказать, что э, только все вместе мы сможем в это нелегкое время и не только сохранить, а даже приумножить э, достижения нашего баскетбола. Э, мне видится работа президента федерации, президиума, все равно больше это аматорский баскетбол. Да, с какой-то степени мы будем пытаться помогать профессиональному баскетболу. И сегодня, скажем так, Сергей Борисович спрашивал, БК Запорожье заявился в Суперлигу, будет играть, и вторая команда БК Запорожье 2 ЗНТУ будет играть в высшей лиге. Потому что это все, вот шел разговор о женском студенческом баскетболе, я скажу коротко. Вот сегодня тяжелые времена. Можно сказать, что в ВК Запорожья практически на 85% первая команда, на 100% вторая – воспитанники запорожского баскетбола. Воспитанники ДСШ-12, потому что долгие годы работала до США и клуб по возможности помогал. Есть Определенное количество тренеров, да, их не хватает. Тем не менее, кадры растут. Всем нам хотелось бы, чтобы качество этих лучше, но все это в наших руках. Поэтому воспитанники ДСШ поступают в ВУЗы, и в вузах есть команды, и это хорошо. Поэтому хотелось бы сказать, чтобы и ДСШ, которая работает с девочками, готовила побольше детей, которые могли бы стать студентами. И я думаю, что вузы с удовольствием проведут и женские соревнования между студентками. Главное, чтобы они были. Это и в дальнейшем наша задача сразу про перспективы господину Вильягури. Пожалуйста, приходите. В общем-то, год назад совместно с феросплавным заводом на Кичкосе был отремонтирован зал, в котором занимается наша ДСШ-12. Я думаю, что директор ДСШ Кирилл Викторов найдет время, и я думаю, что найдутся и митинги. Найдет выходные дни, 100% есть. Было бы желание. Было бы желание. Есть там зал, есть залы в областной школе. Значит, можно сказать следующее, что все это время удавалось мне ну, больше заниматься профессиональным баскетболом. Сейчас есть время больше уделить внимание развитию баскетбола в Запорожской области. Все время мы контактировали, не знаю как кто, я контактировал и с Обол администрация когда был и Владимир Евгеньевич, Ирина Евгеньевна, и сейчас обоим, мы сейчас плотно контактируем, и они оказывают пассивную помощь в развитии баскетбола. Точно так же мы сотрудничаем и с городским управлением. Сегодня Павел Сергеевич сказал, да, что с помощью завода и с помощью горспорткомитета две площадки на Словутич-Арене будут сделаны, и с весны можно проводить стрельбу хотя бы каждый, каждый выходной. Дальше. Нам удалось совместными усилиями с обл. администрацией и директором областной школы Капецким Владимиром Владимировичем открыть мужское отделение в областной школе. Это дополнительно, это редкость в это время, когда открываются новые тренерские места и новые возможности. Поэтому наша команда, которая будет играть во второй линии, есть возможность и молодым студентам, и, я думаю, некоторым школьникам в этом участвовать. И это будут потенциальные игроки будущих профессиональных команд. Что хотелось бы сказать еще? Значит, первенство города. В общем-то, сегодня уже найден генеральный спонсор. Это торговый дом энергохимзащита, который будет спонсировать эти соревнования. Я думаю, что все вместе, все вместе, еще раз объясню, я говорю, да, много говорили БК Запорожье, вот мы громадой должны сохранить баскетбол. Также я говорю, как и областная федерация, только все вместе. Поэтому э, следующим направлением мне хотелось бы сказать, помимо стритбола – это студенческий баскетбол. Большое спасибо, что сегодня есть ректоры, которые поддерживают спорт, несмотря на все коллизии юридические и все остальные. И мы надеемся, что все-таки, как глава ректорского совета из Беликов, сумеет убедить, кто будет не согласен. Может быть, я хуже знаю ректора СГИА, но сегодня медицинский университет тоже далек, к сожалению, от баскетбола, а всегда там была баскетбольная команда. Есть зал, я думаю, мы сумеем победить. И это студенческая лига, которую предложила федерация. Да, там есть свои проблемы. Есть свои проблемы. Но если федерация еще сумеет не только финальный, а и полуфинальный этап помочь материально вузам, то я думаю, никаких проблем не будет. Будет хорошая лига, хорошие соревнования. Да, у нас не Америка, а ДНСИ, это мы все понимаем, но тем не менее к этому мы должны стремиться. Детский баскетбол, детский баскетбол основа и залог. Поэтому я считаю, что две школы нужно содействовать. Две школы это в Запорожье. Есть еще я, и я вернусь к области, которые здесь смогут это все развить. Перейдем к областным к областному к баскетболу. Сегодня есть энтузиасты, которые участвуют в открытом первенстве города, Энергодар, Гулеполя, Мелитополь, это все замечательно. Я могу пообещать одно, что мы максимально постараемся и поехать на места, и может быть, вот мы с Петром Павловичем говорили на эту тему, сделать даже выездные игры первенства города, Гулеполя, может быть, в Мелитополе, для того, чтобы привлечь власти, о чем говорил Владимир Валентинович, мы должны привлечь власти. К сожалению, нужно сказать объективно, что власти идут очень тяжело на это все, очень тяжело. Но тем не менее попытки будем делать, чтобы возродить. Нам хотелось бы, чтобы приток, ну сегодня мы говорим, допустим, про мужской баскетбол, приток в нашу областную команду центральную шел и с местных. Из Раньше это всегда было и Мелитополь, и Бердянск, всегда были воспитанники. И это будет правильно. Значит, я очень тщательно подошел к составу президиума. Я зачитаю и зачитаю, кто условно где работает. Здесь есть, многих из них вы знаете, а есть несколько новых лиц, которые я считаю сумеют оказать помощь в развитии баскетбола наш первый Антоненко Анатолий Михайлович, председатель правления ОАО ЗАС. Сегодня в городе существует только один нормальный спортивный зал для спорта высших достижений. Спасибо, в вузах есть залы, которые дают возможность проводить аматорские и студенческие соревнования, но есть зал. И есть ЗАС. И условно мы, благодаря Анатолию Михайловичу, я думаю, сможем проводить какие-то финальные соревнования. Вот, э, с Петром Павловичем мы разговаривали, что можно провести совместно с городским управлением, допустим, 3 на 3 городской, а финал можно провести, допустим, в засе Или как мы с Сергеем Борисовичем изначально планировали, допустим, финал студенческой линии тоже провести, чтобы собрать зрителей. Это массовость необходима. Поэтому мы должны быть заполнены. Валентинович, когда трибуны заполнены, баскетбол на слуху, тогда проще разговаривать с потенциальными спонсорами, они легче расстаются с деньгами. А когда нет внимания, нет ничего, нет достижений, это довольно-таки сложно. Дальше. Белусов Сергей Анатольевич, проректор КПУ, в общем-то, особо мне говорить ничего дополнительно не нужно. Весь студенческий баскетбол практически на нем. И дальше, я думаю, это будет так же. Плюс КПУ участвовал во всех соревнованиях. И тогда, когда мы говорили, что все-таки сборная команда студентов выиграла универсиаду в этом году. Костяк был за НТУ, но несколько человек было с КПУ, один за НАУ поэтому только общими усилиями. Третий бланк Павел Сергеевич еще раз, начальник управления по вопросам спорта и туризма Запорожского горсовета. Викторов Кирилл Викторович, директор ДСШ-12. Значит, у нас появилась идея, в общем-то, сегодня федерация имеет печать, имеет устав, имеет счет, поэтому необходима юридическая поддержка. Его, к сожалению, сегодня нет. Он отпросился. Есть такой Гришин Ярослав Владимирович, директор фирмы «Гришин» и партнеры, которые будут заниматься юридической поддержкой работы Федерации. Драган Петр Павлович, глава судейского корпуса. Журавлев Юрий Геннадьевич, старший преподаватель Запорожского национального технического университета. Я кого называю, я не представляю, их в общем-то знают. Дальше. Конева Татьяна Александровна, завуч ДСШ номер 12. Крышко Сергей Александрович, руководитель физического воспитания Запорожского металлического колледжа. Маслова Александр Николаевич, директор СФК «Студенческая сечь» ЗГИА. Последние годы он вместе с Петром Павловичем проводил соревнования. Это первенство города и Кубок области. И соревнования проходят на хорошем уровне, поэтому мы надеемся, что он и в дальнейшем уровень поднимет. Все годы последние у нас э, занимался как бы пресс-атташе федерации Капелевич Аркадий Борисович. Значит, мы решили немножко омолодить это и по его личной просьбе, в общем-то. Значит, я предлагаю у Романа Валерьевича. Сегодня он был медиадиректором эфира ЗНТУ и медиадиректор БК Запорожья. Он в состоянии я думаю, все-таки нам хотелось бы лучше, чтобы освещалась работа баскетбола в городе и в области. Это будет нам всем на пользу. Я уверен, что мы с этим справится. Суркис Александр Борисович, вице-президент Федерации баскетбола Запорожской области. Значит, дальше я перехожу к Тупикову Станиславу Ивановичу. У меня есть предложение. Станислав Иванович 22 года отдал и можно сказать, как это безвозмездно. То есть никогда не получая ни зарплаты, а все-таки переживая и в силу своих сил и возможностей развивая баскетбол, у меня есть предложение председательствующему все-таки присвоить ему звание почетного президента Федерации баскетбола Запорожской области. Дальше. Цветкова Ирина Евгеньевна. Старший тренер по игровым видам спорта в Запорожской области. Тоже мы все знаем. И 15 это я. И Валерий 15 человек. Я уверен, что все эти люди сумеют общими усилиями поднять. Я думаю, Александр Борисович сумеет все-таки хороших партнеров, достойных найти. И все-таки финансовое состояние приумножить нашей федерации, которая будет необходима именно для проведения в основном соревнований и детских, и юношеских, и взрослых. И вполне возможно, если у Юрия Петровича получится, мы наконец-то, я уже не помню, когда проводился или первенство города среди женщин, я такой, ну, наверное, уже очень много лет, что мы все-таки сумеем собраться и провести эти соревнования. Все это в наших руках. Спасибо. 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 Уважаемые коллеги, есть предложение. Данное предложение. Конечно, Владимир Владимирович, пожалуйста. Что вообще слышать? Я хочу сгладить вину Федерации баскетбола Украины за то, что никто из представителей Запорожской Федерации не попал в руководящие органы ФБУ. Вот. И хочу вручить вновь избранному президенту областной федерации подарок от президента ФБУ Михаила Юрьевича Бродского. Это футболка из экипировки сборной Украины под вот с таким вот новым логотипом. Видите? Это с размером, чтобы не понимали, что ну, это. Вы, коллеги, Итак, поступило предложение избрать состав президиума. Да, конечно, пожалуйста. Впервые принимая участие в конференции Заборрожской области, я Вы как все восприняли, что нету представителя запорожской области в Федерации Я предлагаю вам еще два места. Потому что решение вопроса в, в участии в студии можно было решить. Коллега ваш, рекорд ГАТУ, на сессии а областного совета, вы могли сказать, как либо там, команда играет или не играет. А там работает энтузиаст, и они вторые, кстати, по своему сирхозводу, они вторые в Украине. Они в Белой Церкви только проиграли хозяина. Поэтому я, у меня предложение такое. Конкретное конкретно. Ну, я не знаю, про будет Подождите, что, но... Если вы предлагаете, пожалуйста, конкретные фамилии, будем рассматривать. Тогда мы изменим количественный состав с 15 на 17 и ведем предложенные ваши кандидатуры. Пожалуйста. На первом конференц, да. вот считаю... уважаемые конференц, тогда принимается предложение изменить количественный состав на 17 человек с учетом предложений для введения Мелитополя и Бердян в состав президента. Не возражаете? Петр Павлович, я думаю, мы в рабочем порядке решим этот вопрос. Значит, тогда изменяем количество на 17 человек и в первом, на первом президе рассмотрим предложение этих двух кандидатов. Договорились? Договорились. Итак, кто за то, чтобы данное предложение по количественному и качественному составу было принято в целом? Я прошу голосовать. Опустить. Против? Вы сдержались, а теперь. Бердянского колледжа, вот были у губернатора офицант, и я его лично приглашал сюда, и я говорю: давайте работать, ему это не интересно. Это неправильно. Ему не интересно. И Валерий чуть добавлю. был у нас в Бердянском шилке, если Вот потом как я Риска отрезал просто. Если для людей будет работать, да. Все. Итак, уважаемые коллеги, как бы основные вопросы мы рассмотрели, ну, как любая конференция, мы должны принять определенный проект постановления. Да? Вашему вниманию предлагается следующий проект постановления. Отчетно-выборная конференция постановила. Первый, признать работу Федерации баскетбола Запорожской области удовлетворительно. Мы это уже проголосовали, констатируем факт. Далее. Считать основной задачей общественной организации Федерации баскетбола Запорожской области. Развитие и популяризация баскетбола в области и пропаганда этой популярной игры среди населения молодежи. оказывать стороннюю помощь тренерам, преподавателям по баскетболу при подготовке организации проведения соревнований по баскетболу различного уровня. Для выполнения задач популяризации и развития баскетбола продолжить совместную работу с областными городскими управлениями по делам молодежи и спорта Запорожской области госадминистрации Запорожского городсполкома. В своей повседневной деятельности постоянно содействует всем заинтересованным организациям в работе по росту массовости баскетбола, используя его в повышении роли физической культуры и спорта, во всестороннем и гармоничном развитии личности, укреплении здоровья, формировании здорового образа жизни. Президиум Федерации продолжить реализацию программы по совершенствованию системы подготовки высококвалифицированных спортсменов, тренеров, судей и их резервов. Спланировать и обеспечить организационные мероприятия по проведению различных оздоровительных мероприятий спортивных праздников баскетбола. Уделить максимальное внимание по созданию площадок для уличного баскетбола. Содействовать развитию студенческого и школьного баскетбола в Запорожской области. И последнее предложение – оказать всемирное содействие в возрождении женского баскетбола в Запорожье. Будут ли какие еще дополнения или изменения к данному проекту? Да, что очень Федерация баскетбола Украины проводит очень ежегодный чемпионат среди ветеранов. И поступал, от них уже поступало, которые даже пойдут на некоторые, как они говорят, там уступки возрастного ценза, но очень хотят видеть э, в среди участников чемпионата Украины, среди ветеранов там 40 плюс 50 плюс все. Спасибо, Я, и, я, даже, был, я и, вас и, понял. Потому, славная, и, я и, вас и, понял. Такая, которая, я понял. Значит, есть тогда предложение. Девятый пункт э, изменить в следующей редакции. Оказать воздействие возрождения женского ветеранского баскетбола в Запорожье Запорожской области. Принимается? Да. Содействие. А, я прошу, я сказал, содействие. Принимается? Кто за данный проект постановления с изменением, прошу голосовать. Против? Воздержались? Единогласно. Ну что, уважаемые коллеги, повестка наша нашей конференции исчерпана. Значит, первый момент. Вопрос замечания по ведению конференции. Нет, нет. Спасибо. Второй момент. Есть предложение сейчас остаться вновь избранному президиуму и э, ревизионной комиссии для первого, так сказать, пленарного заседания уже... Нет. Да. Слышите, Итак... Нет. Да, конечно. Прошу отметить и протоколе, что за все время, когда баскетбольная команда даже была высочайшего уровня, ни один мэр, ни один губернатор никогда не пришел на, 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 на соревнования. Кроме того, э, я прошу отметить, что Пилигура это один из лучших тренеров. И пожалуйста, действительно, дайте ему. Он ничего не просит. Он просит только мячи и зал. И не поддержать его, это просто не... Любовь. Спасибо. Спасибо. Ну, одно Коля, ремарка тоже. Все время, когда был Кучеренко, он приходил на эти соревнования. Это я лично помню, приглашал и присутствовал. Поэтому бывали случаи, когда приходили. Вы, наверное, просто не на всех соревнованиях были. Спасибо за ремарку. Итак, работа нашей конференции объявляется закрытой. Спасибо всем.